был здесь позавчера. Возьмем интервью, фермер расскажет, как они работают. О чем я говорил? Неправильно распределенные поживные остатки. Тут как считается считаете, чикен трекер. Вот есть люфты. Ага. Резиновое колесо уже не работало. Всем привет! С вами снова Евгений Николаевич. Команда компании Аверсагра приехали вот в хозяйство. Истребитель идет на посадочку. Красавец, да? Су-27. Рядом просто поле с авиабазой, поэтому не буду говорить, в какой мы области, где мы находимся, из соображений. Поснимаем для вас э, видео работы наших очистителей ряда. Здесь Селка чуть-чуть самодельная, рама своя, секции селки Джондир. Мы поставили сюда э, очистители ряда чикен трекера. Как опорные колеса, так и прикатывающие колеса. Дождь был здесь позавчера. И Я думаю, вам будет очень интересно посмотреть, как она налипает, не налипает. Потому что самое интересное, тут еще стоит култер. Они работают в паре с култером, как налипает на култер и как не налипает на чикен трекера. Так что давайте поближе познакомимся с очистителями. Сейчас возьмем интервью. Фермер расскажет, как они работают, какие, сколько проходил, по чему сеет. Спойлер, будем сеять по сое. Так что поехали. Пока механизатор идет на диагональ, перешел на другое поле, где они работали вчера. И покажу, как э, сработали очистители ряда наши вчера. Спусть, результат спустя день и потом отправимся, посмотрим в прямом эфире, буду бегать за селкой и показывать, как работают чикентрекеры и очистители ряда Вот есть вот такие вот клочки соломы. Ну, немного, да, тем не менее. Гляньте, просто какая почва. Вот, все аккуратненько. Солома скинута. Вот, смотрите, как он кучи скидывал. Раскидывал в сторону. Вот есть. О. Очень приличный вид у поля. Вот поле до. Вот поле после. Смотрите, не налипает. о чем я говорил, неправильно распределенные поживные остатки. Там чуть меньше, тут чуть больше. Вот, один проход, рядок чистый. Посев равномерный. Чтобы стать успешным фермером, нужно иметь очистители ряда и chicken трекеры от компании Аверсаха. Вот тогда урожай будет на высоте. Вот, смотрите. Вот. Поживные остатки просто вот все. Гляньте, какие кучи они откидывают. Вот. Вот опять. Смотрите. Огонь. Пушка. Вот. Налипла на кутеру толщина. Чикен трекер. Да, вот кусочки. Но я считаю, что это незначительно. Кутера, да, налипают капитально. Да, це буквально вчора сьогодні тільки встигла. Ага. Дуже перезволожена, дощі прийшли, вся ну, весна дуже мокра. Ну це хорошо, дай Бог, щоб засуха не було, буде урожай хороший. Так, да, так, да, тільки тепер треба посіяти. Ну, трошки помучимося, але но... я сподіваюся, що все будуть свої плоди, воно це все того стоїть. Ну розгортав взагалі круто, так в сторонку, коли рядок воно все чистий-чистий. І земля ось от дуже така. Хороша. Тут, як ви чикен трекер на опорний на все равно, ну, краще, ніж резинове, навіть коли дуже-дуже волога. Прикатующе колісо, я вважаю, що це найкраще. Це найкраще. Грудка розбиває і закриває рядок отлічно. По... І не переуплотняє саме главное. Ні, не переуплатня. Немає той зализаної канавки, канавки, дві. Так. Колеса глибини по стиглому ґрунту отлічно. По стиглому ґрунту да. да, отлічно, без ніяких вопросов. Даже, Навіть оці нюанси із розбитими вже речагами, що ось є люфти, ага. резинове колісо вже б не працювало, вже б забивало. От іменно оцей йожин робота і Що це за сівалка? Це секції сівалки, чандір. 1580 или 1780 Да рама яка была да. рама з металобази ага. э, В общем конструктор зроблений розрізний під... диск Сколько да. налипання на раз... це, це турбодиск да. Не, на ню... А, да, да, турбодиск. Я думал Нет турбодиск ну, залипает Но ну, це ще в принципе едет Сколько Проходили очистителей ряда? Примерно Чотири дні, четвертий день. А скільки гектару ви в день діяєте? Не ну небагато. Вчора ми 10, а то по вологому ґрунту, по перезволоженому ґрунту, ми максимум 3 гектари більше не могли робити. Все залипає, все Це, грубо говоря, другий день тільки як посівна, нормально почала. Поняв. ну а це поработаєте, подивитесь. як ви вважаєте? Вони справляються зі своєю функцією. Я вважаю, що без розгортачів ряда ми і досі ще б не, не змогли. Вам би подумати, от якщо дуже багато кукурузи, було, можна було б ставити акулі зуб. А так цього вистачає, в принципі, так. Да? Це в косої, так? У нас э, ця сівалка зібрана тільки цією весною. Почти так. на максимум підняті, так? Да? Да. Легесенько. О, все. Работають легесенько. Легка регулировка. зажимаємо. подкручиваем, откручиваем, выставляется вот таким образом. У нас было одно поле, там пару гектар по классике. Мы за 5 минут болтыки выкрутили, развертачи подняли. А, то есть если не по надо, по классике... 5 минут да. подняли, все работает. Регулировка 5 минут. Да, да. Да, но ну, мы стараемся думать. Так же самое, мы что-то когда делали, видите, вот места под смазку придуманы. Вот одно, а там второе. Подшипники кстати, здесь не обслуживаем. Це і... придумано для того, чтобы когда им уже отработать, і вдруг у вас будут під рукой открытого типа, вы поставите открытого. Там предусмотрели систему смазки. Подшипники тут НСК, Почему НСК СКФ, Це моя ошибка. Потому что SKF подшипники е, необходимость просто не делают. НСК очень хорошая японская фирма, можете почитать в интернете, забыть, что фирма довольно-таки престижна со своей историей. На наши площади, вот этих наверное, хватит на пепельку. Ну да. Так что вот кто мучается, скажем так, от налипания, выбирайте нас, мы решим вашу проблему. Так же самое по очистителям ряда. У кого есть проблема с тем, что неправильно распределенные после комбайна поживные остатки, покажем, как и, э, работают по ним. Тоже обращайтесь к нам, решим. Спасибо, что вы нам доверяете, пишите такие замечательные комментарии. Э, огромных вам урожаем, чтобы влага никуда не девалась. Всем пока-пока. С вами был Евгений Николаевич. До новых встреч!